Мы же в бюджетной организации, за счет, находимся на бюджете Министерства культуры Крыма. У нас снесло крышу, ураган сильный был в Ялте, вот с того здания административного. Средства были собраны обществом имени Чехова в Англии и переведены вот в одну из строительных организаций. Вот финансирование достаточно вообще-то? Нет, ну финансирование вот только на зарплату, на оплату охраны и другие текущие вот такие хозяйственные цели. Такие ремонты, конечно, это. А а все помогает. за счет спонсоров. А вот Значит, сейчас выделил президент деньги, и президент выделил средства, приезжал Левочкин, один из заместителей президента, и сказали, что по поручению Виктора... Федоровича будет сделан, будет проведена реставрация. Прозвучало слово реставрация. А в летние любили обедать в противоположной стороны.